Всем добра, с вами Жека, рад приветствовать вас на канале Горная Пасека. 15 марта 2019 года, снимаю для истории, возможно кому-то будет интересно и себе останется видеожурнал. В общем, на точке лаванда, второй точок, ближе к морю гораздо, зацвела верба, пчелки летают, зацвела уже вот алыча, слива какая-то дикая. Вот вам покажу сейчас верба. Ехал, остановился, гудит просто капец. На улице плюс 8 градусов. Вот, для истории снимаю. Как цветет у нас верба, когда и какой гул на ней стоит. Да, красота. Вот такое дерево. Получается, снизу тут его обгрызли, видать, козы, люди обломали. А наверху гул стоит. Надо вести пчел. Я их тут не оставлял, забирал. Надо будет перевести сюда, наверное. Посмотрим. В общем, вот алыча, смотрите, тоже цвету. Есть тоже на ней пчелка, но, видать, верба гораздо вкуснее. Поэтому много пчелы на вербе, а на сливе, но все равно есть. Ох ты, как пахнет! Елки-палки, весна. Запах просто шикарный. Вон там 3 пчелки на одной веточке. Ковыряются, пыльцу собирают. Получается, тут, видите, чуть раньше развития. Много сюда нельзя пчел, конечно, ставить, но десяток можно поставить. Может, это я и сделаю. Запах класс. Видите, а в предгорье у нас еще на основном точке ничего не цветет. Да, вот на сливке тоже очень много пчелок. Гул стоит и запах. Боже, после зимы так приятно. Просто весна. И пчелки гудят. Вот температура всего лишь плюс 8 градусов пока. Сейчас где-то у нас 11 часов. Надо посмотреть, но 11 часов ориентировочно. Вот. Так что вот так уже пчелки работают. Вот слива. И тут рядышком и верба. Прямо возле дороги остановился. Ну, на вербе, конечно, это просто что-то с чем-то. Не знаю, такое впечатление, что целый улик на одном дереве собрался. Сейчас вот, возможно, будет видно. Сфокусируется. Вон их там столько. Облеплено, все просто облеплено. Ну вот видно, да, смотрю, видно на фотоаппарате. Так что вот так, 15 марта 2019 год, зацвело верба, пчелки работают при температуре плюс 8 градусов. Рад всегда вас видеть на канале Горная Пасека, заходите, смотрите видео, подписывайтесь, ставьте лайки. Если бы вы видели весь объем пчелы, я давно на одном дереве столько пчел не видел. Это просто что-то с чем-то, я не знаю. Как они вообще тут что-то находят при таком количестве. Такие вот дела. До новых встреч. Всего вам доброго.